Кенга решила немножко пошуметь. Пробег 343. По утрам, когда заводишь, сейчас это послушаете. Починилась. Прикольно. Почему-то не шумит. Нет, начинает. Шумит. Обгонная муфта генератора? Да, наверное. В общем, начало истории. Завожу я вчера машину. Ну, вчера как-то громко сильно шумело. Откуда-то оттуда, как будто. Слышно? Не прикольно. Скидываю Сашке мотористу видео. Сашка, что это? Ну, Сашка там несколько версий выдвинул. Ну, такое, как бы. Но вообще, как бы, ни одной конкретно, так примерно. Говорит, надо все слушать, надо смотреть. Давид есть, YouTube канал по Кенга. Давиду скидываю. Давид такой: не парься, у тебя обгонная муфта генератора. Сразу скидывают видео, где он меняет ее. И звук там примерно тоже такой. Типа Давид успокоил, потому что, знаете, сразу куча мыслей. Блин, сейчас мотор разбирать или что-то еще. Значит, оно тарабанит. Сейчас машинка прогреется чуть-чуть, перестанет. Если сейчас вот дать там 1000 оборотов, тоже перестанет. Вчера утром тарабанило, потом я целый день катался, машина стояла там, например, я в обед поставил, через часа 2 завел, больше не тарабанило. Я имею в виду, что за 2 часа остывания не тарабанило, то есть только утром. И вот сейчас опять. Есть версия, я в телегу закинул звук, люди написали: щетки, генератора, подшипники. У нас план такой: сегодня поеду до парней и сниму приводной ремень, который на генератор, на кондер, то все. Покрутим муфту. Ну, муфта там 100% ее надо поменять. Сейчас надо понять, что еще может быть купить, чтоб, ну, если я сразу сниму приводной ремень и поменяю муфту, там генератор снимать не надо, там 3 подушки поддомкратил, снял эту муфту. Надо еще там шкив компрессора покрутить, надо еще натяжной ролик проверить. Может, там тоже уже пора поменять, так сразу заодно и поменяем. Надо сейчас понять, генератор сам нормальный или нет, потому что существует версия: щетки стерлись, свет включен, печка на всю, все заряжается, ничего не светит. Конечно, надо было бы померить напряжение, да, еще. Ну да. Реле зарядки. Ой, напряжение зарядки. Сейчас померю. Просто не хочется мне сейчас снимать генератор. Генератор снимать целая проблема. Муфту поменять легко. Генератор снимать целая проблема. Это надо снимать бампер, надо снимать радиатор интеркулера. Кстати, возьму тестер, пойду померю напругу на генераторе. На аккумулятор. Блин, пытался померить, тестер сдох. Я его достал, а он уже еле-еле светит. Ну, показало что-то там 14,8. Благо есть другой. Блин, я фигею. Другой тоже сдохший. Он просто пролежал почти год. Я там летом вроде что-то им еще мерил. Ну что такое? Ну что с тестерами? Сейчас поедем до парней. На F100 снимем колесо, ремень. Посмотрим, что где. Но мне кажется, какой-то у меня после 2,5 свист появился. Такой легкий свист. И мне трудно сказать, он раньше был, не был. Вроде бы не было. Но знаете, когда ты ездишь, ты не замечаешь чего-то. Но когда коснулся, ты на это внимание обращаешь. Вот 2,5. Только что я на горку выезжал, на очень крутую, там возле супермаркета, ну, гора такая прям. На первой передаче надо было тронуться, и вот типа с 2,5 трогался, тоже подсвистывало. Короче, сейчас приедем, разберем, посмотрим. Вот сейчас 2,5. Вот такой как будто свисточек, что-то под... именно свист идет. У меня там в патрубке дырка, может это воздух дует. Да не, ну там так не перло.
Ремень. Ну, как бы, знаете, такие микротрещинки есть, пацаны уговорили поменять. Ну, окей, дальше. Тут с демпфером все хорошо. Ролик, я считаю, нормальный. Не клинит, как бы. Вот это. Там подшипник, по-моему. Это оно, походу. Очень похоже. То есть нам надо подшипник будет поменять. Шебуршит. О! Муфта кондера. Дальше ролик. Муфта генератора. Ну, как бы она работает. В одну сторону крутится, а в другую нет. Но если вот сильно раскрутить и застопорить, я услышал какой-то скрежет в один момент. Когда засунул палец в генератор, крыльчатку затормозил пальцем, а ролик крутил, как бы слышал писк. Короче, решили его тоже поменять. Меняем его, меняем ремень. Блин, если будет дальше тарабанить по утрам, тогда я просто второй раз заеду, выделю время и поменяю ролик, подшипник кондера. Ай, блин. Это плохо, когда вот так палец зажимается. Сейчас заказывать его не будем, но его надо поменять. Но если я буду менять, я без машины пару дней останусь, а мне так не хочется. Собрали, завели, все хорошо работает. Заказали Инну, муфту обгонную, ремень заказали Континенталь. Короче, тут все хорошо. Вот где плохо. У меня стойки стабилизатора умерли. Ну, не стойки, пока только пыльники, но мне кажется, им уже жопа. Можно, конечно, сейчас один открутить, поболтать ради интереса. А вдруг не открутим, вдруг заклинит и буду ездить. Короче, их тоже надо купить, но, наверное, усиленные купим. Ну да. А так в целом все вроде ничего так. Обслуживание Кенга. Колодка. Смотрим, что тут у нас происходит. У нас все отлично, это ж Кенга. Диски уже подизношены. ТРВ 40 тысяч пробега. Следующее утро. Сегодня, кстати, запчасти придут, но мы менять сегодня не будем, потому что там Лансер заезжает на замену заднего крыла. Несколько дней буду занят, поэтому надо так ездить. Сегодняшнее утро, на улице 19 градусов, завелась без проблем, ни единого писка. Хотя какой был грохот изначально. Починилась, короче. Прошло несколько дней, как раз когда у меня вот это вот случилась беда, что завыло, и мы заказали запчасти, на следующий день пригнали Mitsubishi на замену заднего крыла. Я вчера его закончил, сегодня у меня типа полувыходной получается. Утром все эти дни, кстати, погода была более-менее нормальная, и ничего не скрипело, не тарабанило, все как работает. Сегодня утром завел машину, немножко еще все-таки вернее, сегодня уже начало тарабанить. Ролик у нас пришел. Я вроде не показывал в этом видосе. Фирма Инна. О, уже откоррозировала в машине, а до этого не было. Или было, не помню. Инна. Вроде идет как оригинал на Кенга. Крышечка. И пришел ремень Континенталь. Не знаем, тот не тот. Поэтому сейчас мы заедем к Славику. На СТО. Вроде у них тут свободно сегодня перед гаражом. И мне надо быстренько за полчаса, за час это все поменять. Ремень снял. Ремень у нас какой-то потолще. Чуть-чуть толще, чем этот какой-то такой. Я не помню, что это за фирма. Я пытался найти свой видос, где я тогда сальник менял коленвалы и ремни все. Не помню. Главное, что по длине он подошел. Теперь у пацанов домкрата для меня не хватает. Потому что у них только витоловские есть. Переезжаю к парням. Они говорят, прикинь, поехали в город, купили домкрат. А потом одуплились, что по твоему промокоду можно было купить там на 1000 гривен дешевле. Упустили момент. Витоловский домкрат на 3 тонны. Удобный. Удобная поворотная ручка. Ссылку, если найду, под видео вставлю. Но купили его без моей скидки. Хотя скидка могла быть у них
хорошая. Ну да, как-то вот, ну, не сильно он гудит, мы его сейчас менять не будем. Потому что, чтобы его поменять, это тут сложновато немножко. Фиг его знает, выйдет ли он сюда. Не нужно ли отпускать. Ну, короче, он не важно. Важно, что сейчас вот, когда машина заводится, мы слышим что-то, но что-то мы будем думать, что то муфта. Теперь, очень тут все удобно. Как раз ось гены муфты находится на уровне верхнего лонжона. Далее нам надо открутить подушку. Раз, два, три. И приподнять, чтобы муфта свободно. Короче, приподнять, чтобы муфта. Блин, тут надо защиту снимать. Так лень. А как мы можем по-другому сделать? Вот сюда домкрат маленький. Или до. Короче. У меня, кстати, дома в хозяйстве было 2 домкрата. Я не помню, каких фирмы. Я почти ими не пользовался. Вы знаете, домкрат, у которого поворотная ручка, это лучшее изобретение. Его не надо особо выставлять, как бы, потому что ручка выворачивается. И можно вот, прям вот, смотрите, как удобно. Воп, открутили, подняли. О, все, муфта есть. Муфта выйдет. Блин, рука еще не зажила, уже содрал. Офигенно, М10, двенашка. И вот такая дали парни. Офигенно, да, все. Только есть один минус. Тут ее одевать очень трудно. С-под колеса тоже не вариант. А как ее... Номер вин запалили. А теперь это надо все вон крутить 2 ключами. Это прикольно. Неудобно. На защите ни одной капли масла нету. Я начал откручивать муфту, не могу. Вот не могу от слова совсем. Посмотрел Давида видос, он объяснял, как правильно. Ну, я имею в виду резьбу. Хотя я так вижу по муфте, что обычная резьба. В итоге вороток, труба, как все у него. Ятовский не выдержал. Теперь я попал на такую штуку. Надо пацанам заказать, сегодня будет. Но надо заказать их парочку. И себе еще один тоже в запас пусть лежит. Ёлки-палки. Теперь следующий вопрос. Вытянем ли мы? Стоит ли искать еще? У Игоря есть такое. Но я могу поехать еще до Игоря, взять его, сломать. Может сейчас ВДшкой запшикать в натуре, сходить до Игоря, взять. Да магнит. Вот кусочек вытянули. Ага, как-то оно разлетелось на несколько. Блин, снимать генератор, это надо снимать бампер. Бампер снимать, это 3 болта. Ну, это 4 болта, в принципе. Интеркулер надо снять. Чтобы интеркулер снять, надо сразу будет вопрос решить. У меня вот отсюда подсифонирует и даже, наверное, подсвистывает. Ага, сейчас двигатель поднят, но вообще здесь чуть-чуть вот подломан. У меня тут, то есть это целый комплекс работ надо делать. Ёлки-палки, надо доставать, пробовать. Я что? Снимаем как-то камеру. Надо доставать, пробовать и что-то думать дальше. Может, ВДшкой в натуре запшикать, идти до Игоря по другой. Если что, если ему и сломаем, то... Славик говорит, да, есть еще мелкий. Если подлезть, можешь и его сломать. Если что, еще у Игоря один есть. А у Игоря еще, если что, 2. Взяли у Гошика вторую битку такую ятовскую. Если что, сейчас закажу 2 штуки, если эту сломаем. У нас тут возможность гайковертом появилась отбивать. Поэтому я держу ключ. Славик сейчас батарею поменяет. Попробуем отбить. Если нет, если сейчас эту биту ломаем, то буду готовиться к смене генератора. Получилось. Именно гайковертом отбивали, типа по часовой стрелке. Это все держали. И в итоге оно все взяло и открутилось и снялось. Съемник молодец. Теперь надо типа сравнить их, да? Ну что сравнивать, одинаковые они. Ина. Интересно. 071214 это что? 110212.
Машина 2011 года. Это интересно, не второй месяц. Не второе число 12 года 11 месяца. Да нет, это GG, наверное. А это что бы было? Это было бы 7 года. Так машина 11. Ой, так сейчас 24. Короче, фиг его знает. Муфта у нас в эту сторону крутится. Так, знаете, туговатенько немножко. Ну, даже вот тут удержать трудно. Так, чик, дальше работает она. Как прокруты на велосипеде. Это тоже работает. Но что-то в ней... Вот ее, когда вот так крутишь, иногда скрежет идет. Такой скрежет, знаете. Сейчас нормально. Сейчас мы разберем ее, посмотрим. Сам генератор, если крутишь его, он крутится, вроде не болтается. Там, если болтался, он бы я бы услышал. Я думаю, нефиг туда лезть. Накрутил ее, гайковертом немножко ударил там. Чуть-чуть, она там все равно зажмется. Знаете, такую кручу ее, а она пищит. Я так испугался. Вот слышали, не? А потом раздупляюсь. Это проводка. Ну, штекер отщелкнутый. Вот. Теперь не будут пищать. Так легенько крутится, блин. В обратку. Фиг его знает, должна ли она... Ну, как бы... Это тут туго как-то крутится в обратку. Надо разобрать срочно. Все, я тут собираю, то что и так уже время. Минут 40 меняю это все. Блин, ремень еле поставил. Этот я тогда снимал как-то по-быстрому. Он мягкий, эластичный, он уже чуть растянутый. Тот пришлось ограничитель, ремень до конца, ролик выводить, натягивать. Чтобы мы могли одеть его. Ну все отлично. Масла у нас там хватает. Опа, это я случайно нажал, не надо было. Болт какой-то кривой. Или гайка, шайба криво зажата. Но мы, конечно же, это ничего делать не будем. Идеально. Свет у нас горит, я его никогда не выключаю. Печку пусть на всю. Что мы еще можем включить? А больше нечего. Потребителей же нету. Идеально. Еще бы подкрыльник поменять. Здесь куска нету. Здесь куска нету. Почему, спросите вы? Потому что в свое время, будучи дома, я очень любил по лесу гонять. Может, я когда-то вроде показывал. Посмотрите на защиту. Она полностью когда-то оторвалась. Еду по лесу, как подлетаю, как жахнусь, у меня защита и вывернулась в ту сторону. Приехал домой тогда быстренько. Не быстренько. Я тогда... Короче, не помню. Я ее тогда снял, по-моему, заныкал в гараже. Короче, потом на работу взял, паял. Смотрите, здесь полностью шов идет по защите на всю длину. Поэтому низ у меня такой страшный немножко. Надо будет еще стоечки стабилизатора 2 купить. Мы тогда со Славиком проверили, они не болтаются, они нормальные, просто пыльником жопа пришла. Но потом. Надо или усиленные, я там видел, по 300 с чем-то гривен одна купить. Потом уже заменим. Я очень хотел ее разобрать. Я только смог выбить вот эту муфту. Не муфту, а втулку с резьбой. А дальше подшипники, ничего не видно. В одну сторону крутится, а в другую нет. То есть стучи, не стучи. Но там я вроде ролики видел. Нафиг она нам надо, не хочу ничего уже разбирать. Все. Ну, в общем, я надеюсь, что это она. А это мы сможем проверить, наверное, только завтра утром. Самое неприкольное, что вот этот звук на холодную
Он у меня был один раз сильный, который я видео показывал. Потом на второй день он там секунд 10 потарабанил. Потом дня 4-5 его вообще не было. Сегодня он чуть-чуть потарабанил, там буквально несколько секунд, и все. Я к тому, что мы вот даже если сейчас поменяли, то, знаете, не убедишься 100%, что это она была. Это мне теперь надо подождать завтра утром завести на холодную. Потом еще через, ну там, в течение, не знаю, недели по утрам заводить, и только потом можно будет сказать с уверенностью, да, это был этот плохой звук. И еще одно, ну можно сказать, утро 11. Не тарабанит. Ну как бы двигатель там как-то поддергивается на холостых, когда холодный, у меня там первые секунд 20 может, или обороты поплавать, но то к муфте не относится. Тишина. По муфте тишина. Все-таки была она, значит. Пацан, Давид же сказал она. Да, мы Давиду верим. Сегодня 3 было утро после замены помпы. На улице 9 градусов. Завелась машина. Ну, я имею в виду, не тарабанит, все, нету. Так, Виталька, для тебя, потому что я знаю, ты не записываешь никогда, когда что меняешь. Запомни, муфту и ремень мы меняли на 343 тысячах. Стойки стабилизатора мы поменяем через пару дней. 343. Потому что я бирки не вешаю, никуда не записываю. Я снимаю, как бы, знаете, видосы в YouTube. А потом, когда что-то мне интересно стало, на скольки ж мы меняли, я лезу в плейлист Кенга и смотрю эту инфу. И часто я меняю что-то и забываю указывать пробег и фирму запчастей, которые ставил. В этом видосе показала Виталька. Я в этом видосе показал, какой ремень, Континенталь и Инна ролик оригинальный. Стойки мы берем АТП усиленные, если что, такие, как брали ролики. Еще один день, 8 градусов только завел. Нету посторонних, значит, то точно была муфта, ну прям точно, очень точно. Стойки стабилизатора заказал у компании АТП Auto Parts. Когда-то у них я покупал ролики на двери, на сдвижки. 2 года назад менял, когда ролик рассыпался. У них ремкомплекты продаются на все виды автомобильных дверей. Именно подшипнички, ролички менял. Тоже вот стоечки, они позиционируются у них как усиленные стойки стабилизатора. Я, конечно, мог бы поехать сейчас до знакомых ребят, где валяется куча стоек. Я бы мог даже насобирать бы себе у них бы, знаете, стоек, где одна сторона плохая, вторая нормальная. Я бы мог у Гошика порезать под размер, состыковать, поварить. Я имею в виду из гамна сделать типа конфетку. Я бы даже... У меня, в принципе, мы со Славиком болтали, они как бы ничего такие, но пыльников. Я бы мог даже у ребят поехать сейчас на мусорку, на свалку металла, где машин делают, пыльников набрать. Но мы решили по-богатому. Мы решили не страдать ерундой, а просто заменить 2 сходу полууретановые втулки стабилизатора. Только вопрос. Я вот оделся, знаете, грязные вещи, чтобы на улице менять. Вышел на улицу, офигел, как холодно. Но надо поменять, пока есть свободное время. Холодно. А в гараже у нас все занято у всех. Поэтому на улице надо менять. Я пытался утром посмотреть свои видосы. Шланг насос торнадо для перекачивания палива та інших рідин. Не знаю. Гошик, нам надо было такого шланга еще взять. Я, конечно, пытался утром поискать свои видосы, понять, какой фирмы я ставил стойки. Я не нашел ответов своих этого видоса. Ответов в своих видосах. 12 месяцев. Гарантия. Вот. Получается 380 гривен одна стойка. Всего 760, это понятно.
Это как инструкция, как устанавливать. Прикольно. Но не надо, мы сами знаем. Они еще полуретановые втулки стабилизатора продают. Тоже говорят, что ходят хорошо у них. Но я просто слышал, я ж на всех форумах общаюсь, там в группах, в автомобильных. Слышал, что именно, ну, как бы, ну, они нормальные. Они нормальная компания, поэтому я у них ролики и брал. Втулки стабилизатора. Они говорили, может вам еще на втулки стабилизатора поменять, типа. Я говорю, не хочу, потому что их менять это сложно. Магнит? Серьезно? Я говорю, это сложно. Втулочки, усиленная стойка стабилизатора. Штрих-коды. Слово Кенга нигде не увидел. Ребята сами делают, варят, сами льют, там втулки точат, резинки, говорят, у них прикольные, долго ходят. Это я в группах где-то читал. И в Кенговодах читал группы, кто-то писал, что когда-то их ставил. Типа ходят лучше гораздо, чем родные. А родные я смотрел, по-моему, или не родные, не помню какой фирмы, но хорошие, 1000 гривен одна. Это если сейчас купить на них 2, то это 2000 гривен. На кой черт надо? 380 гривен. Говорят, ходят вообще даже лучше, чем родные. Сейчас попробуем приехать, посмотреть. Если снимем, посмотреть, может есть какая-то маркировка на тех родных. Все-таки что за фирму я ставил, интересно. Да и так сравним. Только номера машин надо скрыть. Виталька, не забудь. Я приехал к Вадику, он тут BMW делает. Там все серьезно. Тут Мерседесы компрессионные. И Кенга компрессорные. И Кенга приехала. И Вадик так удивился, как я стоечку стабилизатора легко открутил. Потому что это Рено, а тут все откручивается легко. Вот на, сними камеру, как она открутилась. Смотри, никто. Видишь, как легко. Не приржавело. Это потому что ничем не мазали, никакими медными смазками не пользовались. Просто на сухую взяли и закрутили. А сейчас на сухую, почти на сухую взяли и открутили. А сейчас на сухую... Нет, я пшикнул. Мы используем какой-то воин, у нас универсальная смазка была. О, видишь, перекосила. Я же тебе говорю, надо было сюда брусок. Да не надо ничего. Не надо? Ничего не надо. О, и все, и ничего не перекосило. А вот теперь... Слушай, а она тугая. Не, она тугенькая. Она прикольная. Она походила сейчас, не знаю, еще недельки. Нет, она ходила. Просто надо было нормально поменять бы пыльнички. До нормальных дождей. Слушай, надо аккуратно снять еще на LX, их продадим как бэушные. Как тебе идея? Да вот сейчас, о чем я и говорил, сначала надо было то открутить. А чё? А вот поэтому. А, в этом? Сейчас она болтаться будет тут. Не будет. Блин, надо ключи себе длинные взять. Мы тоже все хотим, никак не купим. Смотри, ты видал, как легко? И пошла крутиться. Нет. Она крутится вместе с пальцем. Так, легко просто, оно все разбирается. Потому что это Кенга. Ага. У нее все легко всегда. А, капот закрытый. А что ты хотел? А ты в целом ничего не увидел. К бачку тормозной жидкости подлезть. А ну, а где? Мы новую не достали еще? Кого? Стоечку? А ну, достань новую, сравним. Усиленную. Блин, ну я тогда, Вадик, какие-то хорошие брал, потому что она стойка Усиленная стойка стабилизатора. Потому что втулки стабилизатора я в оригинале брал, по-моему. А ну... ЦТР, наверное. Видишь, чем отличаются лучшие стойки от неулучшенных? Шаровая чуть больше. Вот этим еще прикольно, что есть. Вот это вот прикольно. Угу. И шаровая больше. И диаметр больше. Угу. Ну, это такое, если это держит. Какой же этой фирмы? Ну да, я согласен. Не видно. То есть она вообще лучше. Можно по номеру, конечно, пробить. 27 03 13. 19. Я думаю, что если пыльники поменять и помыть и набить смазкой, они еще походят. Нет, это уже все. Ну, я понял, все. Она уже почти закончилась. Ну да, и длина такая же. Да, все такое. АТП.
Автопарц. Я ролики их не покупал, когда у меня рассыпался. Они ремкомплекты продают. Вон. Все менял. Целый. Это тоже целый, но у Кенга вот эта салазка всегда в коррозии, поэтому вот тот средний первый вырабатывается. Так и ездит. Можно сделать проще. Что? А, или это отзыв уже? Ничего, это не отзыв, После это просто после использования 2 года отчета о проделанной работе. Мой. Я буду менять дальше. Я думал сделать проще, просто Это, сказать ссылка на тот видео, где это ТРВ, это Каяба. Ну, то есть у нас все, Вадик, видишь, по-жирному тут было в свое время. Диски 50 тысяч с колодками проходили. Колодки еще как новые, а диск уже выжратый. Пипец, диск выжранный. Я что-то не понял. Я на стойке черной обнаружил слово сасик. Вон, сасик. Полез смотреть, что почем. 371 гривня стойка. Я что, действительно тогда поставил такие конченые дешевые? Так это дешевое. Я бы сейчас не поставил бы сасик себе. Фиг его знает. Не помню, что я такую дешевую поставил. Я думал, я туда ее набирал, как бы, ну, нормально все. Тут сасикная стойка. Теперь усиленная. Может, я, конечно, люди неправильно немножко делаю, но резьбу хотя бы помажу. Но гайки, мне не нравятся гайки такого формата. Вот я фиг его знает. Ну, как бы, знаете, маленькая плоскость соприкосновения, хотя это, наверное, вообще ни при чем. Не знаю, мне нравятся вот эти вот. Тут шляпа, пришайба такая прикольная, двигающаяся, поэтому я ее и ставлю. Поэтому, вернее, гайки ставим другие, не те, что идут со стойками 16. Как неудобно. Набор. Не набор, вернее, трещотка. Нижнюю закручивал, даже держать не надо. Я имею в виду за внутреннюю грань шара. Они и так прикольные. Есть. Все, одна сторона заменена. Одна сторона готова. Переходим на вторую, как раз там ходовку обсмотрим, потому что мы тогда со Славиком только эту сторону все обсмотрели. Там все сайлентблоки, втулки, стабилизатор. Блин, так диск выжрало. Ну как выжрало? Ну зацепчик появился. Колодки жесткие. А зато плюс 40 тысяч, они как новые. Пыльники направляющих в идеале. Только мне плодошку заменить с направляющими. Скобу. У меня такой здесь люфтик. И если стучать по колесу, офигенно звенит. Вот такое, короче. Можно их отреставрировать, отдать на реставрацию. А можно купить новые ТРВшные. Еще не знаю, что. Пока так ездим. Кошка маленькая, СТОшная. У всех на СТО живет или собачки, или маленькие кошки. Или большие кошки. Другая сторона. Колодка под 8 миллиметров. Ну, 7 миллиметров точно есть. Диск чуть-чуть подвыработан. Не помню сколько. 1040, 50, до 50. Там от 40 до 50 это все прошло после ремонта. Это мы меняли в норме. Это меняли в норме. Шаровая в норме. Стойка Каяба мы меняли позже. В норме. Полопались резинки, которые держат трубку АБС. Ну, как бы, знаете, они начали не трубку, а провод АБС. Начали чуть типа вот трещинки быть по барабану. На это все тормозухи, шланги мы меняли, я бы сказал, бы в идеале. Ну, то есть нормально. Пыльник привода
Да вроде хороший. Я не помню, мы их, по-моему, не меняли. Хороший, не меняли. Стойка. Да, тоже пошла по бороде. Ладно, не буду рвать на ней пыльник. Сейчас достанем. Да, вон пыльник по бороде пошел. Кошка, убегай. Сейчас домкрат. Что-то там клеманется, рвется. А ну. Довольно легко зажато. Но надо держать. И здесь проблем нет. А я уже думал, болгарки резать надо будет, если что. Я хотел изначально у Игоря менять, потому что там ленточные напильники, болгарка, думал, еще вдруг там закисло сильно, резать надо будет. Не, нормально, ну тут все крутится полностью. Все, две стороны поменяли. Это у них оформление гарантии. Сфотографируйте деталь на автомобиль без колеса. Сфотографируйте автомобиль, сфотографируйте одометр. И типа отошлите нам по ходу и будет у вас гарантия. Нам гарантия не надо, потому что я лично не верю, что они умрут за год. Так как я езжу с таким минимальным пробегом, не умрут, поэтому мы гарантию оформлять не будем. По Mitsubishi Игорь там готовит. Завтра у нас уборка, завтра воскресенье, сегодня суббота. Видос, наверное, завтра выйдет. Игорь его готовит, ну, в смысле, еще подготавливают покраски. Завтра гараж вымоем, и в понедельник он будет красить. Поэтому во вторник, среда будем собирать, отдавать, четверг. Ну, то есть вот, еще пару дней, и выйдет видос по Митсубандеру, по Лансеру 17 года. С Кенгой все классно, свист после двухспаловой какой-то присутствует, вообще непонятный. И сам прикол, я до сих пор, вернее, я не знаю, был он, не был он, когда он у меня появился. Вот смотрите, 2,5. О, свистит. Сейчас не свистит. Ладно, там едет машина, не будем ей мешать. Не знаю, свист, не свист. Тут, знаете, какая-то свист очень похожий, как с динамиков подсвистывают что-то. Как будто, знаете, в гене накрылся фильтр какой-то. Но он вроде не похож на это все. Фиг его знает. Всем удачи, всем пока, всем счастья, здоровья и всего самого хорошего. Все полезные ссылки под видосом. На инструмент, и на стойки, и на все подряд.